Всем здорово! Сегодня у нас на канале будет мотор тот самый, который, на мой взгляд, считается один из хитрых, технологичных и так далее. 1300 HR13, который разрабатывали Mercedes, Nissan, Renault. Голову получается от Mercedes, а блок остался старым добрым 1300. Он же 1200, чуть-чуть расточенный. И с чем он такой технологичный? Тем, что у него нет ухона, у него напыление титановое. Что случилось с мотором? Флянец термостата лопнул пополам. Там такая глупая система. Она спайка. Не литое, ничего, чисто спаянные два куска пластика. Он лопнул. Потерялась вода, мотор перегрелся. И результат в том, что компрессии ни в одном цилиндре, даже полубара нет. Ноль компрессии. Голову повело, прокладку подорвало. Скорее всего, мотор пойдет на свалку. Смотрим. Never been good at new beginnings. Everything just falls apart inside this hell that I'm living. I'm screaming out to restart. Sometimes it's loudest in an empty room. Sometimes healing needs a garden to bloom. Sometimes the lesson isn't trust the few, 'cause you're the last one I've got to lose. Sometimes it's loudest in an empty room. Sometimes healing needs a garden to bloom. Sometimes the lesson isn't trust the few, 'cause you're the last one I've got to lose. 'Cause I'm unbound from you. Sometimes it's loudest in an empty room. Sometimes healing needs a garden to bloom. Sometimes the lesson isn't trust the few, 'cause you're the last one I've got to lose. Сегодня приходили инженеры, замеряли его и сказали, что перегрев не прошел бесследно. Двигатель идет на помойку, так как, опять же, он не ремонтируется. И короче, новый мотор. Теперь проблема заключается в том, что нет такого мотора в стране. Так что придется ждать пару недель хороших, может быть месяц, пока придет. И как будем собирать, я дам знать.